Від планування до дій в структурі УМВС запровадили перше оновлення. Буде реорганізована ГАИ полностью, и на базе ГАИ будет создана новая служба патрульная, у которой функции будут пошире, чем у ГАИ сейчас, и самое главное, она будет работать по-другому. Мы дізналися у Херсонців, а яки на ихнюю думку мають быть Пеша реформи реформы кабинету Министров. В первую очередь здравоохранение и, конечно же, наверное, правоохранительную. После Майдана у нас милиция поставлена в такие рамки, которые ее просто не считают. Вот, воры все, хотя там работают очень много порядочных, достойных людей. Вот. Но то, что... Ну, мне кажется, вот это глупостью, когда берут штрафы на местах ну вот ГАИ, например, может быть, реформировать. Я не знаю, я не вникала в подобную проблему, но то, что реформы должны быть, это да. Здравоохранение, это, конечно, очень. Платная медицина, я думаю, сейчас не для нашей страны. Почему? Ну, ну, не время сейчас на платную медицину у нас. Хотя она и так платная, но если ввести полностью ее платную, то, ну, мне кажется, наш народ не вытянет. По крайней мере, в это время. Нужно Решить вопрос борьбы с коррупцией до тех пор, пока будут вот это вот все решаться таким методом, толку никакого не будет. Я, ну как сказать, когда только пришел на работу, то мне мой покойный директор сказал, что Юра, с друзьями можно было все. Но если ты только положил к себе в карман рубль, Немедленно бросай работу, уходи, это к хорошему не приведет. Первое э, первоочередное задание – это сделать действительно местное самоуправление. Убрать э, депутатов этих регионалов у нас, которые сидят, вся эта группа, которые не дают жить людям. Поэтому мы должны реформировать прежде всего на местах. В наше время это невозможно, но хотя бы не прожиточный минимум, но хотя бы, хотя бы для пенсионеров хоть что-то добавить, хоть что-то. Мы ж прозибаем, мы не живем, мы прозибаем. Правоохранительных органов надо менять эту систему. Особенно ГАИ, я считаю, нужно первых поменять. Ну, здравоохранение тоже нужно нам, социальные пакеты делать, нормальное страхование. Кожен має своє бачення першочергових дій Кабміну. Проте всі опитані вважають, що реформи потрібні.